Сейчас смотрите. Смотрите, сколько сок идет. Приветствую всех, дорогие друзья! Сегодня мы с вами будем готовить одно блюдо, которое очень стало популярнее в соцсетях. Стало популярнее из-за нашей шкари, который так соль подцепит. В общем, настолько она популярная, настолько простая, решили с вами приготовить и поделиться с вами. Вы увидите, так легко приготовиться. Вот для этого нам понадобится одну спину вырезку и курдушное сало. Ну, можете внутренний говяжий жир тоже пользоваться. Я приготовил его с внутренний говяжий жир, тоже очень хороший результат получил. И, конечно, соль, чабрец и черный перец. Чабрец, который называется и тимьян. Но я сколько раз столкнулся в такой проблеме. Я покупал из рынка тимьян, вообще просроченный и невкусный. Прям портит блюдо. А слава богу, у нас открылся магазин турецких продуктов. И вот я у них сейчас заказываю, и никакие проблемы. В общем, их ссылку в описании напишу. Если у вас желание есть, хотите заказывать, у них заказывайте. И не только переправа, все продукты. Разжигаем мангал и потом продолжим с вами. Пока мангал разжигается, мы остальные приготовления с вами сделаем. Ребята, чтобы правильно разжечь мангал, постоянно такую яму откроем. А сегодня у меня будут такие рожки. Вот смотрите, так легко разжигается. Вот сейчас что мы будем делать? Вот так будем устроить гору. Так что у нас сегодня очень хороший угол попал. И все, не трогаем. 20-25 минут у нас мангал готово будет. Вот снизу покажи, пожалуйста.
Вот, пока мои угли разожгется, оставил овощи. Вот, ребята, смотрите, примерно 10-12 минут прошло, как угли разводятся. Сейчас просто помещаем немножко и подождем. Как раз у нас овощи жарятся. А есть такие ребята, кстати, прошлой неделе видел, они прям на такие огни жарят. Это неправильно, ребята. Вот что здесь поставьте, кроме овощей, все сгорит. Сверху будет черный, и внутрь вообще сырая мясо будет. Пока у нас мангал разводится, мы займемся с остальным. Кстати, здесь заниматься нечего. Включаем плиту на медленные огни сначала. Отправляем наш сало сюда. И где-то половина стакан, ну, где-то 100-150 миллиграмм вода. Это помогает побыстрее жир отпускать, и чтобы наше сало обжарились, получили золотистый цвет. Все. Закрываем пока и приходим на нашу вырезку. Вот, поделим его на 3 части сначала. Но эта вырезка у меня остатка из прошлого ролика, но не знаю, какой сначала буду выкладывать. Вот это или то. В общем, увидите. Посолим, поперчим. Любое растительное масло просто вот так хорошо будем массажировать. Это помогает нам соль и перец, чтобы хорошо прилипли, и запечатает мясо на угли, чтобы свою сок не отпустил. Перец по-хорошему. Смотрите, уже сейчас эта вода все испарится и жир свою отпустит. Это займется около 15-20 минут. Только на медленные огни, не торопитесь. Перцок. Здесь, чтобы мелкий было. Еще раз посолим, поперчим. То есть в другую сторону. Везде, со всех сторон. Намажем специей. Все, сейчас дождемся, пока у нас огонь немножко остынется, успокоится, и отправляем на мангал. И потом скажу все нюансы. Вот, ребята, как раз решетка тоже почистили, угли тоже готово, почти. Вот смотрите, до сих пор еще внутри этот, еще до конца не сгорели. Подождем еще 5 минут. Все. Теперь можно отправить.
я попробую. Главное, чтобы я вот туда не вступил. Ты вообще подводник. Со всех сторон будем жарить. Каждая сторона будем 3 минуты. Вот, ребята, смотрите, здесь красный, уже почти наполовину, уже белый, значит можно поворачивать. Так заметно? Ребята, только будьте внимательны. Я там на мангале что-то отвлекся, но у меня немножко сгорели. Но ничего страшного, так тоже вкусно. Но, к сожалению, у меня больше продукт нету. Так тоже пойдет. Вот смотрите, здесь все красный. Сейчас насчет этого жира, здесь тоже будет жариться. Вот. Только этот жир очень горячий. Сейчас смотрите. Смотрите, сколько сок идет. А есть, которые люди говорят, что сырые. Смотрите, здесь красный нет уже. Просто сейчас возьмем соль. Солим. Чипресс побольше. С вашего позволения. Пусть молодой человек тоже попробует. Все, друзья, мы здесь закончим. Я надеюсь, вам понравилось. Если вам понравилось, не забудьте поставьте лайк, напишите что-нибудь в комментарии. Или что-то не хватает, что-то неправильно делаю. В общем, берегите себя. Всем пока-пока.